Как мы все с вами знаем, да и буквально мы разбирали это в предыдущем ролике, вчера в игре стартовал новый сезон, а вместе с ним пришли новые кампании, новые ивенты и, что самое главное, новые награды. И помимо привычных нам ивентов с привычными нам наградами в виде очков опыта, теми же самыми ГПшками, в игре также появился отдельный турнир, а если быть точным, то два турнира, посвященных Кубку Америки и Чемпионату Европы. И участвуя в них, можно заработать очень и очень много золотых монет. Как это сделать? Давайте сегодня и разберемся. И если вам надоело однотипное прохождение ивентов и дивизионов eFootball, у меня есть для вас предложение в лице коп-соревнований. Здесь вы можете примкнуть или же собрать свою собственную команду из 3 человек и участвовать в лиге по коопу. Помимо лиги также присутствуют отдельные турниры, в котором также принимает команда из 3 человек. И отныне кооп — это не только режим в игре, но и целое пространство, в котором вы вольны играть в то, что хотите и с кем хотите. Все необходимые ссылки будут в описании под этим роликом и в закрепленном комментарии. Вот, казалось бы, ничем не примечательные ивенты против искусственного интеллекта, где вы берете под управление одну из сборных участниц того или иного турнира и вместе с ней проходите групповой этап, а затем раунды плей-офф. Первое, что важно уточнить, если вы до сих пор не начали проходить эти ивенты, еще в них не заходили, то подойдите к выбору команды достаточно ответственно, потому что если вы выберете конкретную сборную, свой выбор отменить нельзя, то есть сборную участницу вы потом сменить не сможете. Какую сборную вы сначала выбрали, такая сборная за вами и останется. Это достаточно важное условие, о котором мы поговорим чуть-чуть попозже. Ну а затем делайте все, что нужно в рамках данного ивента, играйте матчи, сбивайте голы, сбивайте как можно больше голов, и благодаря этому вы сможете заработать золотые монетки. А теперь обо всем поподробнее. Как рассказывают сами Konami, в рамках данных ивентов против искусственного интеллекта, по итогу за каждым участником, выбравшим ту или иную сборную, будет закреплен конкретный рейтинг, в зависимости от того, какая из сборных забьет наибольшее количество мячей. То есть, если вы выбрали Францию, точно так же, как и другие пользователи, которые выбрали Францию, и вы вместе с ними забили больше всех мячей среди всех имеющихся сборных, которые могли выбрать другие пользователи, тогда вы занимаете призовое, а возможно даже и первое место в данном рейтинге. И чем выше рейтинг, тем больше призовой фонд у того или иного места. Konami разграничили от 1 до 20 места, в зависимости от которого и меняется сумма, которая будет впоследствии распределена между пользователями. Для пользователей, которые займут первое место со своей сборной, призовой фонд будет около 80 миллионов золотых монет, второе место 40 миллионов, третье 25 миллионов, четвертое 15 миллионов, и начиная с 5 по 20 места будет 10 миллионов золотых монет. Важно отметить, что вся эта сумма будет распределена между конкретным числом игроков, то есть не один какой-то игрок получит все эти 80, 45 миллионов и прочее количество золотых монет. То есть нет, эта сумма, она является общей, и по итогу, в зависимости от того, какую строчку займет та или иная выбранная сборная, она будет разделена между игроками. Кто-то получит 100 золотых монет, кто-то 500, кто-то, возможно, 1000, в зависимости от места, которое заняла его сборная по итогу. Поэтому все, что вам необходимо делать, так это просто играть матчи против искусственного интеллекта и забивать как можно больше голов. Поэтому, если вы играете на легенде, то вы лишний раз можете сменить уровень прохождения. Если не при первом прохождении, так при втором прохождении. И опять же, забивать как можно больше голов. Чтобы гарантированно занять призовое место и, скажем так, где-то вот с 1 по 5 место, советую брать как можно самые сильные сборные, которые, скорее всего, возьмут большинство других пользователей. Это такие сборные, как, я не знаю, там, Португалия или, самое главное, Франция, претендент на Евро. В Кубке Америки это сборная Аргентины, как-то не странно, учитывая бесплатные карточки. Сборная Бразилии, как в целом тоже сильная сборная. Вот именно такие команды, которые впоследствии могут занять призовые места, исходя из того, что их выбрало как можно большее количество игроков. Важно отметить, что призовой фонд будет разыгран между игроками в зависимости от количества голов, а не от реальных результатов. Потому что кто-то воспринял эту информацию так, что в зависимости от того, как выступит реальная сборная на реальном турнире, и от этого будет зависеть, сколько игроков получит сколько монет. Но нет, это работает немножко не так. Поэтому ответственно подходите к выбору сборной, за которую будете играть, забивайте как можно больше голов и ждем результатов, которые объявят в следующем месяце. Желаю всем удачи и прощаюсь.